Здравствуйте! Приветствую вас на своем канале. Сегодня свяжу шапку крючком интересным узором. Понимаю, не сезон, но не могла не попробовать. Вязала из пряжи в 100 граммах 200 метров. Это полушерсть. Крючок брала 4 миллиметра. Число петель узора кратно 5. Начинаю с макушки. В кольцо провязала 10 столбиков с накидом. Замыкаю этот ряд соединительным столбиком в третью петлю подъема. Но сначала было 3 воздушные петли подъема и еще 9 столбиков с накидом. Теперь делаю 3 воздушные петли подъема. И в этом ряду в каждый столбик предыдущего ряда вяжу по 2 столбика с накидом. То есть в этом ряду у нас будет 20 столбиков с накидом. То есть из 10 столбиков с накидом предыдущего ряда мы вывязываем по 2 столбика. И всего будет 20 столбиков в этом круге. Так вяжем до конца ряда. Закончу ряд соединительным столбиком. Третий ряд узора. Делаю 3 воздушные петли подъема. Эти 3 петли нам будут заменять лицевой рельефный столбик. Делаю накид на крючок. Следующий столбик провязываю как лицевой рельефный. Накид на крючок. И между столбиками провязываю обычный столбик. Накид на крючок. Следующий столбик я провяжу как лицевой рельефный столбик с накидом. И следующий столбик тоже как лицевой рельефный столбик с накидом. Накид на крючок и между столбиками провяжу обычный столбик с накидом. И так буду чередовать до конца ряда. 2 лицевых рельефных столбика за столбики с накидом предыдущего ряда. И между столбиками буду провязывать обычный столбик с накидом. Так вяжем до конца ряда, закончим ряд соединительным столбиком. Четвертый ряд. 3 воздушные петли подъема. Они будут заменять лицевой рельефный. Следующий, тот, который был провязан лицевым рельефным, провязываем лицевым рельефным. А из столбика с накидом обычного из предыдущего ряда будем вывязывать 2 обычных столбика с накидом. То есть постепенно прибавляем петли в круге. Далее идут 2 лицевых рельефных. Их мы провязываем по рисунку. И они всегда у нас будут провязываться лицевыми рельефными. А прибавлять будем петли между лицевыми рельефными столбиками. То есть там, где мы вывязывали обычные столбики с накидом. Вот мы дошли до столбика с накидом. В этом ряду вывязываю из него 2 столбика с накидом с общим основанием. И так чередую до конца ряда. 2 лицевых рельефных. И из столбика с накидом буду вывязывать по 2 столбика с накидом. Так вяжем до конца ряда. Закончим ряд соединительным столбиком.
5 ряд. 3 воздушные петли подъема. Они заменяют нам лицевой рельефный. Следующий столбик провязываем лицевым рельефным. Далее у нас следуют столбики с накидом обычные. Здесь мы прибавляем. Из первого столбика вывязываем 2 столбика с накидом с общим основанием. А из следующего столбика вывязываем 1. То есть прибавляем на 1 петлю. Далее по рисунку провязываем лицевые рельефные столбики. Первый лицевой рельефный столбик, второй лицевой рельефный столбик. Вот так у нас получается. То есть в этом ряду у нас не 2, а 3 столбика с накидом обычных. Мы прибавляем столбик с накидом. Вывязываем из первого столбика 2 столбика с накидом, а из второго столбика вывязываем 1. По рисунку провязываем лицевые рельефные. И так до конца ряда. 2 лицевых, 3 обычных. 2 лицевых, 3 обычных. Прибавляем обычные столбики с накидом. Шестой ряд. 3 воздушные петли подъема, они заменяют нам лицевой рельефный. Следующий столбик вяжем по рисунку лицевым рельефным столбиком. И далее будем прибавлять обычные столбики. Вот мы в прошлом ряду делали прибавление на первом столбике. Сейчас для симметрии будем прибавлять в конце сектора. Провяжем 2 обычных столбика с накидом, а последний столбик сделаем прибавку. Будем вывязывать из него 2 столбика с накидом с общим основанием. В этом ряду у нас 4 обычных столбика с накидом. Теперь по рисунку 2 лицевых рельефных. И опять обычные столбики с накидом. Для симметрии провязываем прибавку в предыдущем ряду по рисунку. То есть 2 столбика с накидом последовательно. А из последнего столбика будем вывязывать прибавку. Вывязываем 2 столбика с накидом с общим основанием. Таким образом мы здесь в этом ряду чередуем 2 лицевых рельефных столбика, 4 обычных, 2 лицевых рельефных столбика, 4 обычных. И так будем вязать до нужного нам диаметра, прибавляя обычные столбики с накидом, а лицевые рельефные будем провязывать по рисунку. Так вяжем до конца ряда, закончим ряд соединительным столбиком. И покажу еще один ряд. Также 3 лицевых подъема, они заменяют нам лицевой рельефный столбик. И далее прибавки. В прошлом ряду мы делали в конце сектора, сейчас мы делаем в начале сектора. То есть из первой петли вывязываем прибавку. 2 столбика с накидом с общим основанием. Далее все столбики с накидом провязываем по рисунку. Мы дошли до лицевых рельефных. Их мы будем провязывать по рисунку, то есть лицевыми рельефными. Первый лицевой рельефный, второй лицевой рельефный столбик с накидом. А петли будем прибавлять в секторе, где у нас находятся обычные столбики. Сейчас мы в этом ряду прибавляем в начале сектора. Вывязываем прибавку 2 столбика с накидом с общим основанием. Чередую так то в начале, то в конце сектора прибавки для того, чтобы было симметрично, чтобы не было перекоса.
Дно у меня получилось 16,5 сантиметров. Это, если ориентироваться, то на обхват головы 50 сидит свободно, а на 56 будет плотно сидеть. И далее начинаем вязать узор. 4 столбика без накида. Вместе с петлей подъема 3 воздушные петли. Пропускаем петлю на основании, в следующую петлю провязываем столбик без накида. И далее еще 3 столбика без накида. Снова цепочка из 3 воздушных петель. Пропускаем петлю на основании и в следующую провязываем столбик без накида. Далее 3 столбика без накида. И так будем чередовать. 4 столбика без накида. Пропускаем петлю на основании. Провязываем 3 воздушные петли. И через петлю основания в следующую вяжем снова столбик без накида. И далее еще 3 столбика без накида. Так будем вязать до конца ряда. Закончим ряд соединительным столбиком. Число петель узора кратно 5. Если что-то не получается по петлям, можно подогнать. Следующий ряд узора. 3 воздушные петли подъема. В следующую арку мы вывязываем 6 столбиков с накидом. 2, 3, 4, 5, 6. Провязали, и такие арки будем вязать весь этот круг. То есть в арку будем провязывать по 6 столбиков с накидом. Второй столбик с накидом, третий столбик с накидом, четвертый столбик с накидом, пятый столбик с накидом и шестой столбик с накидом. И так весь ряд. Вяжем такие веера из 6 столбиков с накидом в арку из 3 воздушных петель предыдущего ряда. Я подошла к концу ряда, провязала 5 столбиков с накидом. Шестой у нас столбик с накидом, это были 3 воздушные петли подъема. Все, ряд закончили, провязали соединительный столбик. Теперь один столбик пропускаем в предыдущем ряду, за следующий провязываем изнаночный рельефный столбик без накида. Далее вяжем еще 3 таких же столбика без накида, изнаночных рельефных. Провязали 3 воздушные петли, провязали, снова пропускаем столбик и следующие 4 столбика будем провязывать изнаночными рельефными столбиками без накида. Второй, третий изнаночный столбик без накида и четвертый изнаночный столбик без накида. И так будем продолжать весь ряд. 3 воздушные петли, цепочка, на веере пропускать первый столбик. И следующие 4 будем провязывать изнаночными столбиками рельефными без накида.
закончили ряд соединительным столбиком, 2 воздушные петли подъема. И теперь провяжем еще 3 полустолбика. То есть первые 2 воздушные петли подъема нам заменяют полустолбик. И таким образом мы провязываем 4 полустолбика всего, получается, в начале. В арку провяжу 5 столбиков с накидом. 3, 4, 5. Это мне мало. И это я посмотрела, насколько объемный будет узор. Вот решила провязать 5 столбиков с накидом. Вытаскиваю крючок, возвращаюсь в первый столбик, ввожу крючок в петлю и протягиваю ее через первый столбик. Закрепляю воздушной петлей. Снова накид на крючок. В изнаночные рельефные столбики без накида предыдущего ряда провязываю полустолбики. То есть всего у нас будет 4 полустолбика. Провязали 4 полустолбика. Теперь провязываю 5 столбиков с накидом. Первый, второй, третий, четвертый и 5 столбик с накидом. И сейчас будем вывязывать элемент попкорн. Для этого вытаскиваю крючок, возвращаюсь в первый столбик, ввожу крючок, захватываю петлю и протягиваю через первый столбик, закрепляю воздушной петлей. И повторяю. Провяжу 4 полустолбика. Первый, второй, пропустила. Второй, третий, четвертый. Провязали. Так будем чередовать весь ряд. 4 полустолбика, элемент попкорн. 4 полустолбика, элемент попкорн, который состоит из 5 петель. И следующий ряд. Воздушная петля подъема. Над полустолбиками предыдущего ряда провязываем столбики без накида. То есть мы здесь повторяем первый ряд узора. Вот провязали 4 столбика без накида, 3 воздушные петли, пропускаем попкорн и снова провязываем 4 столбика без накида в полустолбике предыдущего ряда. То есть узор повторяем с 1 по 4 ряд. Вяжем нужную нам высоту шапки. 3 воздушные петли, попкорн пропускаем и над полустолбиками провязываем столбики без накида. Первый столбик провязали, второй, третий, четвертый. Вяжем нужную длину. Я буду заканчивать после раппорта. Последний у меня будет первый ряд узора, но в самом последнем ряду, то есть когда я уже довяжу длину шапки, я буду вот в этом ряду вязать не 3 петли, а 1. А сейчас вяжем нужную высоту. Вот я провязала нужную высоту. У меня получилось 3 раппорта. Вот заканчивала началом 4-го и между столбиками без накида провязывала не 3 воздушные петли, а 1. Далее у меня ряд столбиков с накидом в каждую петлю. И сейчас я буду вязать последний ряд, уже резинку. Вот этот ряд у меня последний, этот ряд я вяжу. А вы смотрите сами, может быть, вам побольше потребуется рядов для того, чтобы резинка была пошире. Ну, это как кому нравится. Я вот связала вот этот последний ряд, и все. В принципе, длина меня устроила. Глубина шапки. Чередую лицевой рельефный столбик с накидом и изнаночный рельефный столбик с накидом. Так вяжу до конца ряда.
и закончу ряд соединительным столбиком. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Пишите комментарии, ставьте лайки, если видео вам понравилось. Вот такая шапка получилась у меня. Творческого вдохновения и вам. До новых рукодельных встреч!